И он привозит меня на набережную, мы стоим, и через набережную реально огромный город, он такой, заебись, да? Тут китайцы, когда свадьбу празднуют, у них такой салют ебашут, я вообще ребенка беру, мы вместе на салют смотрим, вообще так охуенно. У них, прикиньте, в Благовещенске есть реальное развлечение, молодежь там летом приезжает на тачках, ставит тачки, берет кальян и смотрит, как светится хай-хэ. Потому что Благовещенск как будто выключают, блядь, в 9 вечера, типа, я спать! И все, там ничего не горит.